Только что солнце светило, и капель была, вон сосульки, и налетела такая пурга, аж неба не видать. Вот это да, вот это апрель у нас в этом году, такой непредсказуемый. Не то что небо, леса не видать. Тут вокруг лес. Вот это да. Красота. Зима 2 раза в год. Замечательно живем. Люблю разнообразие.